Пане Романе, розпочнемо. Ми з того, що у незаконно окупованому Росією Криму сьогодні вночі зазнали ракетного обстрілу Сімферопольський район і місто Алушта. Водночас українські телеграм-канали пишуть, що метою атаки під Алуштою став об'єкт зв'язку в одній із військових частин е, Росії у регіоні. А так, партизани теж уночі повідомили, що саме в Алушті було уражено вузол зв'язку російських окупантів у селі. Сонячно гірське. Наскільки пане Романе ця частина є на вашу думку, і за тими даними, які ви знаєте, є важливим пунктом зв'язку та управління окупантів саме на тимчасово окупованому півострові Крим Росіяни використовують більше 150 ще десяті, від оставшихся советського союзу об'єктів військових об'єктів Кримоні стаціонарне. Ми знаємо всі їх координати. Мы управляли этими объектами, поэтому практически любое расположение россиян на этом объекте нами отслеживается. Ну а партизанские отряды и разведсообщество наше и наших партнеров подтверждает, корректирует огонь, а и дальше, естественно, проводят другие уже операции, связанные с уничтожением этих объектов. Вот один из них это этот объект в районе Алушты. Это действительно крупный узел связи российской армии, который они использовали в основном для управления процессами, военными, естественно, процессами, перемещениями в Крыму и на юге нашей страны. Это район. Это Херсонщины, Запорожщины, часть Донецкой области. Потому для нас было очень важным засечь тогда, когда будет этот штаб в активном состоянии, когда будет там находиться достаточно большое количество личного состава. В основном это штабные офицеры, которые как раз и занимаются управлением как таковым, и его накрыть с помощью, скорее всего, и АТЭШ, то есть наших партизан, которые работают в Крыму, был этот, это время четко определено, дальше зашли где-то до десятка ракет, до десятка ракет, скорее всего, это были атакамсы, осколочно-фугасные, так как на видеоряде взрывы видно именно осколочно-фугасных авиабомб. Это либо ракеты М-48, либо э, М-507, которые нам передали 300 километров, передали наши партнеры последний вещи. с тем поучаствуется, что армия страны-агрессорка начала эвакуацию своих. Військовослужбовців із Джанкоя, це північ окупованого Криму. про це також повідомляє партизанський рух а теж із посиланням на інформацію, отриману від своїх агентів у різних підрозділах збройних сил Росії. На вашу думку, про що може свідчити ось така евакуація частини свого особового складу з Джанкоя? Це все ж таки як вказується, так в партизанському русі прагнення розсередити свої війська і техніку чи щось інше. Из Джанкоя, из аэродрома в районе Севастополя, с того же Бельбека сейчас россияне будут перебрасывать силы, средства, авиационную технику, аэродромно техническое оборудование, понимая и ПВО в том числе, понимая, что они будут в ближайшее время под ударами того количества средств поражения, которые сейчас нам передали наши партнеры, тех же атакамцев разного уровня перемещать будут на восток Крыма, то есть в район Керчи. Там есть несколько аэродромов, которые не могут использовать. Аэродром в районе Феодосии, аэродром в районе Керчи. Если они его восстановят, там аэродром есть Байерова. Этот аэродром в свое время, я в 1995 году туда истребители наши перегонял из Конотопа Л-39. Багерова хорошо, хорошо знает этот район, там действительно хорошее аэродромное поле, но этот аэродром россияне угробили, они его разобрали, то есть сейчас на данный момент он не может принимать авиационную технику, но как площадка, допустим, для вертолетной техники он может использоваться, а если его в ближайшее время поставят в строй, то он может еще использоваться и в качестве аэродрома для истребителей и бомбардировщиков противника. Потому что ближе к Керчи на восток они будут перебрасывать силы средства своих авиационных подразделений. Но это не рассредоточение, это как раз обратно, это сосредоточение, это попытка собрать все оставшиеся ПВО противника в одно место, создать многошалонированную оборону в этом месте прикрывать Керченский мост с одной стороны, но и прикрывать, естественно, аэродромы и средства логистики, которые используются в районе Керчи. После, после сосредоточения в этом районе российских войск, российской системы ПВО, авиации по очереди, скорее всего, наши средства поражения будут доходить, естественно, сначала до Феодосии, там есть действительно несколько развернутых систем противовоздушной обороны, особенно на высотах в районе Феодосии. Сейчас мы их до них, скорее всего, будем добираться, потому что после Джанкоя, после Бельбека как раз туда будут направлены усилия наших ракетчиков и авиации. А далі подайдемо вже к Керчи. Успеют они Багерова подготовить для прийому авіаційної техніки. значит, будемо работать и по, по аеродрому Багерова, в тому числі, угу. в тому числі. пан Романо. раз таки я теж повідомляв, що одночасно з цими всіма активними темпами, і щодо евакуації, то розпочато відновлення, ймовірно, модернізацію аеродромів у глибині Криму. Це Кіровське в районі Феодосії і Багерово. Багерово, як ви сказали, в районі Керчі, і незважаючи на всі зусилля. Дійсно залишається питанням, чи зможуть окупанти незабаром побудувати для своїх літаків відповідні закриті укриття, тому що потрібен значний час для зведення таких об'єктів. Ймовірно, цього часу в окупантів не дуже багато. Пане Романе, ось ці удари, які ми бачимо, які ми бачили напередодні вночі, і удари по аеродромах у Джанкої і в Бельбеку, просташування зенітно-ракетних полків на Айпетрі та Тарханкуті, чи можемо ми говорити про те, що зараз? Над під над півостровом Крим створюється зона, яку називають такий прохідний двір. Знищуються спочатку російські засоби протиповітряної оборони і не тільки, аби наші засоби ураження з меншим ризиком на майбутнє могли досягти незаконно збудованого кримського мосту. Ну, а, якщо сматрить з точки зріння воєнної лексики, то скоріш всього завоювання прівосходства воздухіта, так називається. проходной двор, это немножко не с военной темой, завоевание превосходства в воздухе, уничтожение ПВО противника, уничтожение средств связи, средств локации, особенно дальнего загоризонтного горизонт, за контроля, дальше уничтожение авиации противника, либо создание условий для невозможности ее эксплуатации. Это и есть завоевание превосходства в воздухе. После него, после полного контроля воздушного пространства над Крымом, туда смогут заходить непосредственно на Крым, могут выходить наши штурмовики и бомбардировщики. Даже старые советские, СУ-25, СУ-24, и работать непосредственно по Крыму по военным объектам в Крыму свободно падающими авиабомбами с бомбардировщиков. Один Су-24 может нести 10 авиабомб по 500. Это 5 тонн, 5 тонн нагрузки, бомбовой нагрузки. Это примерно 3 тонны взрывчатки, если в тротиловом эквиваленте. То есть, по большому счету, именно выход бомбардировщиков и штурмовиков непосредственно для удара – есть основной задачей завоевания превосходства в воздухе в том числе. Но ну, вот сейчас мы как раз на этом первом этапе с помощью дальних средств поражения, в основном это баллистические ракеты Атакамс, это, это крылатые ракеты Стормшеду, Скалп, это наши беспилотники, это ракеты постановщики Помеха и ДМ-160, которыми мы ракета в том числе используется наша украинская. Нептун, которыми ми работаем по военным объектам в Криму пака по западу Крима. сейчас уже потягуємося уже і к центру Крыма. Следующий шаг – это вот робота уже по фіодосії, по Керчі, по, по ПВО. Ну и і е, вішенка на тортике буде после зачистки Криму уничтожение Керченского моста. От у тимчасово окупованому Криму для захисту Керченського мосту російські війська встановили. Цілих сім секцій загороджень, і ці загородження складаються з невеликих барж. Про це повідомляла і моніторингова група кримського вітру у телеграмі з посиланням на супутникові знімки. Якщо ми можемо зараз, ось ми бачимо ці знімки на екранах. І загалом на сьогоднішній день встановлено сім таких секцій. Довжина кожної це 90-100 метрів, і зазначається, що біля Керченського мосту з боку Чорного моря Росія будує другу лінію бонових загороджень, і на цей раз загородження не з бочок з труса, які зривають штормом, а з невеликих таких барж. І наразі до мосту нібито підводять вже восьмий понтон. Чи стане це, на вашу думку, надійним захистом від морських дронів, надводних підводних, але ми маємо враховувати, що із неба теж летітиме. Те про що ви сказали, це сподіваємося, що і скальпи, і стормшедоу, і атакамси та інше озброєння. Дело в том, что наши уже дроны и Сибэби, и Магура, они оснащаются средствами поражения, дальними средствами поражения. Они будут, могут использоваться как платформы, которые могут нести ракеты, могут не управлять подводными управляемыми, типа торпед управляемых могут нести беспилотники воздушные, то есть креативят россияне, да, пытаются креативить, они действительно подтапливают баржи, перекрывают бонами любой подход, ну и наши спецслужбы креативят, то есть есть механизмы, если один человек что-то сделал, второй человек может это сломать, главное время и возможности. Вот время и возможности у нас есть, потому я думаю к тому моменту, когда будет скрыта система ПВО противника. К этому моменту будут создадутся все условия для того, чтобы Терчинский мост был выведен из строя на определенное время. Надо четко понимать, уничтожить Терчинский мост можно двумя путями: уничтожить это либо бомбардировщиками несколько заходов несколько эскадрилий бомбардировщиков свободно падающими авиабомбами, он тогда будет разрушен. Но остатки моста лягут на дно. Керчинского пролива будут мешать нашему судоходству. Потому оптимальный вариант уничтожения, именно уничтожения Керченского моста, это освобождение Крыма и разбор Керченского моста на составляющие его части. А у нас на данный момент стоит задача повредить на определенное время Керченский мост и не дать возможности россиянам его отремонтировать и запустить для выполнения боевых задач логистики. Пане Романе, також спостерігається, що росіяни продовжують звозити до Криму військову техніку, боєприпаси для продовження війни. Зокрема, нещодавно також партизани. Руху, АТЕШ, теж зафіксували розвантаження БМП і танків Євпаторії. Про це наголошу повідомляю з посиланням на їх телеграм-канал, на телеграм-канал партизанського руху. На фото можна було побачити там БМП 3 і танковий взвод, Т-72. І ми розуміємо, що Крим російські війська давно використовують як військову базу для перекидання нових сил, техніки та боєкомплекту на фронт у разі знищення мосту, які ще є, будуть є і будуть шляхи. Прокидания техники ТБК, это море, железница, что примерно около шести мостов существует мост, естественно, железнодорожный Керченский, автомобильный Керченский мост, Керченская переправа паромная, вот три моста, которых надо точно уничтожать, так как там параллельно еще есть определенный продуктопровод, дизель качается, есть энергопровод так называемый, то есть подводные кабеля лежат. Китай подарок такой Украине сделал, мы, конечно, это не забудем. Есть воздушный мост, то есть это те же Ил-76, которые могут забрасывать достаточно большое количество военной амуниции в Крым морской мост, то есть это те же БДК, большие десантные корабли, которые тоже могут работать в качестве тех же паромов э, и перебрасывая достаточное количество военной продукции в Крым. И шестой мост — это сухопутный коридор, так называемый, который на данный момент используют россияне пока еще в автомобильном режиме, но в ближайшее время они запустят, попытаются, по крайней мере, запустить железную дорогу, вот с автомобильным, конечно, сухопутным очень сложно, пока мы его не перережем, не выйдем на Мелитополь или не возьмем под постоянный контроль развязки автомобильные сухопутного коридора. Он будет действовать именно автомобильно. А железнодорожные россияне в ближайшее время будут запускать этот железнодорожный мост от Ростова до железнодорожного сообщения от Ростова практически до Мелитополя, это практически в Крым. Потому для нас будет очень важно в ближайшее время, как только будет запуск, к запуску готов этот железнодорожный сухопутный коридор, уничтожить два моста, там их два, через Миус или через Кальмиус. Миус — это рядом с Таганрогом Россия, а Кальмиус — это... Украина, это вот Донецкая речка от Кальмиуса от Донецка до, Мари, до Мариуполя идет, и там и там есть мосты, потому как только будет такая возможность или необходимость, эти мосты должны быть уничтожены вместе с Керченским мостом. Тогда можно будет считать, что большую часть логистических цепочек снабжения Западного фронта, то есть Запорожской, Херсонской области, части Крыма как такового будут перерезаны. Пане Романе, що хочете згадати про протиповітряну оборону на Донеччині, ми вчора з вами про це говорили, але сьогодні трохи в іншому контексті. Військові аналітики, які проаналізували удари Сил оборони України по позиціях російської системи протиповітряної оборони в Донецькій області, сказали, що зокрема так, цілі українських бійців став російський зенітний ракетний комплекс ЗРК С-400 у районі Моспиного Донецької області. Ми це знаємо, але як пише Дефенс Експрес, увагу слід звернути на те, що Ось розташовано лише за 40 кілометрів від лінії фронту, і на такій дальності ЗРК перебував у зоні удару не тільки ракет Атакамс, але і джемелрес. На вашу думку, чому ворог настіль, настільки близько так підійшов наблизивсь 400 саме на таку дальність? Це все ж таки намагався використовувати свій ЗРК для далекобійних ударів по території України чи потребував закриття прогалини протиповітряної оборони саме на цій ділянці. Моспина – это один из основных центров штабов российской армии на Донеччине. Это юго-восточнее Донецка. Они туда зашли еще летом 2014 года и начали создавать укрепрайон в самом Моспино. Рядом аэродром находится, который также использовался россиянами, использовался для определенных целей. И на этом аэродроме иногда разворачивался зенитно-ракетный комплекс. Не всегда. То есть тогда, когда нужно было работать в таком режиме противовоздушной обороны или работать россиянам по наземным целям. Этот же С-300 он может использоваться и в качестве баллистической ракеты на дальность до 100 километров. И там, допустим, до Покровска они доставали, до Курахова, до Покровска, до Карловки до Угледара этими С-300. Потому для нас было очень важно его уничтожить, как только он там опять развернется. И вот как там буквально он сутки постоял, этот комплекс, он только туда заехал, только начал разворачиваться. Тут же наши донецкие партизаны, которые с 2014 года там воюют за Украину, остались внутри, уже инфильтровались иногда в российские части и выполняют боевую задачу до сих пор. Тут же была передана информация и принято решение на его уничтожение. Механизм, в принципе, у нас уже очень много есть механизмов, как уничтожить. Начиная, если это «Хаймерс» этой ракетой М31, 80 километров, это «Камсы» 100-мильные, которые могли накрыть «Джилы», «Сдеби», «Джедамы». Ну, GLSDB может быть выгоднее, это все-таки 150 километров планирующая авиабомба с разгонным блоком из Хаймерса М-26. То есть у нас много механизмов, как достать до такой, до такой дальности, но это оккупированная территория. Вот если бы у нас была возможность теми же атакамцами, которые отработали, отработали по этому комплексу, достать такие же комплексы в Белгороде, которые обстреливают Харьков. Вот 15 ракет зашло. Вчера мы потеряли до десятка жизней, несколько десятков получили ранения. То есть если бы было разрешение работать атакамцами по российской территории, не было бы этих смертей. Вот без проблем отминусовали С-300 под Москвой И также без проблем отминусовали бы С-300 под Белгородом. И Харьков как минимум бы там наполовину прикрыли бы даже без системы противовоздушной обороны. Для этого надо вот разрешение от Белого дома. С этим сейчас разрешением работают и наши дипломаты, и наши э, депутаты, и американское уже э, лобби некоторое, которое лоббируют украинские интересы, и республиканцы, и демократы. Мы видели и слышали в последнее время риторику. Уже изменилась она. И я думаю, будет продавлен Белый дом. Э, Салливан заберет свое... В своє це участь в зв'язуванні рук нашим військам і Байден приймет рішення о розрішенні но це через Пентагон звісно, стан роботи по російській території некоторими средствами поражень американців. Пане Романе, про ту зброю, яку росіяни використовують, можуть використовувати трохи більше ніж через два місяці після першого оприлюднення. Уламків російської плануючої бомби нового типу з'явилися фото. Ми зараз їх покажемо на екрані, на яких можна детально розглянути саме у МПБ Д-30 СН. Про це повідомляє The War Zone. Також можна було ще раніше побачити відео із застосуванням російських керованих авіабомб з фронтового бомбардувальника Су-34, який наскільки можна судити, виступає штатним носієм боєбербасу нового типу. Така зброя чи є вона більш досконалою аніж звичайний ОМПК, які росіяни використовують. та чи може вона бути зброєю подвійного призначення, яку можна запускати не тільки з літаків, але і з наземної реактивної артилерії? Діло в тому, що любої МПК, то, тобто, це в принципі, невісні крили, якщо так на пальцях то тобто, есть це криль, которые навес і система управління? которая навешивается на бомбы и в принципе такие не совсем профессионально выполненные особенно устройства они часто приводят к тому что идет нештатный сход авиабомб и в большом количестве да они приносят большой вред нам но очень много их падает и на российскую территорию и россияне все-таки проводили разработки уже стандартной авиационной бомбы с системой управления, то есть без обвесов, без навесов, без прикруток и без склеивания скотчем. Для образности просто говорю. То есть вот у них получилась эта, эта авиабомба планирующая. Она, она, конечно, чуть не чуть, она в два раза меньше по боевой способности, чем, допустим, те же ФАК-500, которые планируют, планирующие или КАБы, там 250 килограмм боевая часть. Дальность полета примерно такая же, в районе 70 километров. Но для того, чтобы ее запустить, Су-34, на ну, опять же, подниматься на высоту больше 10 километров, разгоняться до примерно около звуковой скорости, и дальше сбрасывать эту авиабомбу. То есть э, в таком, э, в таком исполнении, э, после того, как у нас появятся дальние средства поражения, те же «Патриоты», «СМТ», «Ф-16», россияне не смогут пользоваться этой авиабомбой. Потому один из, э, одна из модификаций использования этой авиабомбы с какими-то разгонными блоками, ну вот примерно как GLSDB. Что такое GLSDB? Это э, запускаемая с «Хаймерса» комбинированная ракета и с разгонным блоком, то есть стартовый блок от ракеты М-26, а сама планирующая авиабомба GBU-39. Так вот, примерно такое же самое сочленение россияне хотят провести, пока его еще нет. То есть это только мысли, по крайней мере, они пытаются поставить на в производство разгонные блоки для этой ракеты. Но эта ракета, вернее, эта планирующая авиабомба, она все-таки очень большая по калибру. Это не то, что GBU-39, которая может входить в блок Хаймерса. Здесь надо серьезная система, стартовая система, и вряд ли у россияна у нас сразу сходу получится. Потому эти авиабомбы скорее всего не будут использовать в ближайшее время, пока у нас не появится Самольоти і Петріоти на лінії Баусикасневіні, ліва на лінії граніця. Не буду його їх использувати з сутрі четверпан Романе. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу фахову та професійну думку. Нагадаю, що Роман Світан, військовий експерт оче інструктор полковник запасу української армії, був з нами на прямому зв'язку.